Я приветствую вас, друзья, на нашем канале Авторемонт Рейк. Сегодня у нас баварское спортивное купе от немецкого гиганта автомобилестроения марки BMW. И, конечно, автомобиль к нам попал не просто так, у него проблемы. Дребезги во время езды по неровностям, а также стук при вращении руля. А также во время первичной диагностики мы выявили и вторую проблему. Послушайте сами, звук действительно интересный. Нашим специалистам много времени не потребовалось, чтобы определить, что это опора амортизатора. Ее нестабильное состояние и было причиной дребезга во время движения по мелким неровностям. Далее, чтобы исключить любые неисправности, мы тщательно проверяем и другие элементы подвески автомобиля на предмет лишних люфтов или стуков. К счастью, других проблем обнаружено не было, а значит, мы с вами отправляемся на стенд, где нас уже ждет демонтированная рулевая рейка, с которой на этот раз, к сожалению, не так все просто. Стучит рейка не только здесь, но и вот тут на подшипнике. Сейчас мы ее разберем и посмотрим, что там внутри. Тут мы с вами отчетливо видим следы механического изнашивания. Появление их связано с постоянным люфтом во время работы рейки. Сейчас мы это быстренько устраним. Специализированным профильным инструментом откручиваем подшипник. Восстановлению он не подлежит, поэтому мы просто заменим его на новый. После проделанной работы устанавливаем рейку обратно на автомобиль и проводим диагностику, цель которой понять, насколько хорошо мы выполнили свою работу, а также насладиться бесшумной работой рулевой рейки. Также мы проводим диагностику в движении, чтобы исключить погрешность и проверить, как мастер по подвеске устранил проблему опоры амортизатора. Стуки устранены, а также и подвеска снова готова дарить своему владельцу неподдельную радость от управления этого харизматичного, мощного и спортивного купе. А в конце обязательная процедура развал схождения. На этом у нас все. Спасибо, что досмотрели до конца. Если вам понравился этот ролик, то поддержите нас своими лайками и комментариями. С вас не убудет, а нам приятно. А также не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И подписывайтесь на наш канал, если по каким-то причинам вы этого до сих пор не сделали. Всем удачи на дорогах и пока!